Мої вітання. Це програма Наше здоров'я і я Андрій Гардашніков. Сьогодні в програмі рак шиїки матки, особливості цього онкозахворювання. Чи є сенс зробити вакцинацію проти нього заздалегідь? Дивіться вичерпні коментарі кращих онкологів Кіровоградської області, як пов'язані здоров'я та безпека. Репортаж з серйозної колегії, де обговорювалась саме ця тема. Лікування хребта за допомогою методів м'якої мануальної терапії як реальна альтернатива виснажливим операціям та пігулкам. В чому особливість ракушейки матки? І чому лікарі стверджують, що це захворювання можна не тільки лікувати на ранніх стадіях, а й зробити таку профілактику, щоб зовсім не захворіти на цю недугу. Дізнаємось з нашого наступного сюжету. За статистикою онкозахворювань рак шийки матки є другим сумному рейтингу жіночої онкосмертності. Щодня від нього вмирає шість жінок. Рак шийки матки це заболівання, яке розвивається длительно, як і інші онкологічні заболівання. Если мы говорим, что мы выявляем третью, четвертую стадию заболевания, это значит, что заболеванию ну, не меньше, чем 8-10 лет. То есть заболевание длительно протекает, но женщину ничего не беспокоит. Это то заболевание, когда мы можем говорить об инфекционном агенте. Инфекционном агенте, таком как вирус папиллома человека, который был выделен, выявлен еще в 20 веке, за это Немецкий ученый получил даже Нобелевскую премию, потому что это сделало практически переворот в онкологии, в подходах к лечению. Потому что сейчас на все сто процентов известно, что это та локализация, которая вызывается при определенных условиях спе специфическими онкогенными формами вирусами папилломы человека. Вируса папиллома человека на самом деле очень много значит, видов. Видов подвидов около 100. И всего несколько вызывают онкологическое заболевание. Причем очень важно нашим слушателям и зрителям понять, что не каждый вирус папилломы человека, если он даже выявлен, это не значит, что у пациентки или у женщины обязательно будет заболевание раком шейки матки. Здесь нужны еще определенные условия, которые способствуют тому, что вирус внедряется в клетку заменяет там генетический код, и дальше уже клетка начинает бесконтрольно делиться. Вот что же способствует этому? Здесь есть вещи, которые еще медицина не познала. В то же время очень важный механизм отводится иммунологическому статусу организма, таким состоянием, как авитаминозы. Конечно же, алкоголизм или повышенный прием алкоголя имеет значение, курение, инфекционная составляющая, потому что зачастую вот такая агрессивность вируса папилломы человека, она связана с ассоциированной инфекцией, то есть хламидиоз, гонорея, даже обычные воспалительные заболевания, они усиливают действие этого вируса. Ну понятно, что мы не будем говорить о том, что таким образом рак шейки матки передается, знаете, у человека не рак шейки матки передается, это нужно тоже понимать, а передается инфекционный агент, который впоследствии может вызвать. И в то же время... Сегодня уже это доказано, около 80% населения человечества, населения земного шара поражено этим вирусом. В то же время мы не имеем заболеваемости всего, всех 80% населения. То есть не все вирусы приводят к заболеваниям. Это очень важно. И из этого исходит как раз и понимание того, а нужно ли лечить этот вирус, в каких случаях его нужно лечить, как профилактировать. Ну, к примеру, к нам часто приходят у нас в онкологическом диспансере, есть кабинет патологии шейки матки, в котором, я надеюсь, мы побываем. Я вам покажу, как все это происходит и диагностируется и задают вопрос, у меня выявлен вирус папилломы человека. В то же время меня ничего не беспокоит, при осмотре врач визуально ничего не определяет, что мне делать, мне нужно лечиться или мне нужно наблюдаться. Вот с этим мы сталкиваемся, вы знаете, здесь есть э, некие мнения о том, что если выделен какой-то инфекционный агент, значит, его нужно обязательно лечить. Мы не разделяем такой тактики, потому что, еще раз говорю, тогда мы будем лечить 80% женского населения земного шара. Это неправильно, потому что лечение, кроме того, что оно дорогостоящее, оно еще имеет под собой, естественно, какие-то побочные воздействия, что абсолютно не надо. Притом мы знаем, что такой вирус гриппа, его тяжело лечить, длительно лечить, если его лечить. Такой же и вирус папилломы человека. Он вызывает, кстати, не только рак шейки матки, он вызывает заболевания там, остроконечными кандиломами, бородавками, папилломами гениталий, вызывает заболевания раком влагалища, раком вульвы. То есть достаточно широкий спектр, но требующий очень специфического и специальных знаний для того, чтобы правильно оценить ту или другую ситуацию. Сегодня э, очень много за, за, зависит от общей лечебной сети, о которой мы говорили в плане профилактики, потому что каждая женщина после 18 лет должна обращаться к врачу-гинекологу или к акушерке-смотрового кабинета для того, чтобы она была осмотрена в зеркалах с обязательным взятием цитологического мазка. Вот это как раз тот э, важный момент, который очень важен и для того, чтобы понимать, нужно ли лечить в том или ином случае вирус папилломы человека. В этой теме еще есть много нюансов, которые не только споживача, а пациента, но и работы лекарей. Про что идет, смотрите дальше наш сюжет. Мы сейчас с вами находимся в кабинете патологии шейки матки. Вот так стандартно он должен выглядеть. То есть кресло гинекологическое, криодеструктор, аппарат, аппарат сургитрон и кальпоскоп. В принципе, больше для того, чтобы диагностировать доброкачественную и предраковую патологию, ничего и не нужно. Ну, может быть, кроме еще там тампончика, щеточки специальной гинекологического зеркала, ну и, естественно, врача, который в этом что-то понимает желательно. Кто сюда приходит? Сюда в онкологический диспансер, по идее, должны уже попадать те люди, которым что-то диагностировано где-то в общей лечебной сети. Хотя мы видим по потоку людей, что сюда обращаются все те, кто считает нужным себя обследовать. И абсолютно мы никому не отказываем. Пока мы еще справляемся с тем потоком, который к нам идет, и не откажем в дальнейшем и никому. Хотя здесь же в этом кабинете проходят еще и учебные занятия, к нам приезжают акушерочки, к нам приезжают врачи-гинекологи, которых мы учим, что нужно сделать для того, чтобы не пропустить рак шейки матки, не пропустить фоновую доброкачественную патологию. Что делается? Женщина должна, естественно, лечь на гин гинекологическое кресло. У нее специальной щеточкой берется мазок, при том, есть щеточки разных модификаций. Кто-то пропагандирует там, остроконечные щеточки, кто-то в виде веера. По большому счету это не имеет никакого значения, лишь бы был правильно взят материал, правильно нанесен на стекло и вовремя отправлен в цитологическую лабораторию. Цитологическая лаборатория у нас централизованная, она находится на базе онкологического диспансера. Централизованная это значит, что где бы ни взят был мазок на территории Кировоградской области, он приезжает сюда к нам, и здесь наши специалисты онкологического диспансера его просматривают. Если что-то обнаружено в этом цитологическом мазке, мы обязательно отсылаем эту информацию в район или, откуда, или в лечебное учреждение, откуда пришел этот мазок. Есть у нас и другая проблема о том, что, в том, что, во-первых, приходят иногда некачественные мазки, это то, что я говорил, нужно правильно взять мазок, потому что есть стекла, которые приходят абсолютно чистые, есть стекла, в которых, которые приходят абсолютно без клеток, с какой-то слизью. Есть стекла, которые приходят очень поздно, когда уже материал испортился. Это так называемые некачественные мазки. Их очень много, по некоторым районам их количество достигает до 20%. И тогда понятно, что женщина вроде бы и обследовалась, с другой стороны, она не получила желаемого результата. Вторая проблема, которая есть, это если мы выявляем патологию, и это говорит о том, что женщине нужно дообследоваться, то есть приехать уже в онкологический диспансер непосредственно то эти женщины почему-то не приезжают. Здесь может быть, опять же, как всегда у нас, либо уже вина медицинского персонала, который не дает эту информацию, либо вина самого человека, который по тем или иным причинам почему-то отказывается от того, чтобы дообследоваться. Хотя дообследование – это важный абсолютно момент профилактики. Есть э ситуации, когда мы не подтверждаем диагноз, то есть мы перебираем этот цитологический мазок, делаем его абсолютно правильный и еще раз обследуем. Есть огромное количество ситуаций, Огромне кількість випадків, які не підтверджуються. тепер з'ясуємо докладніше значення вакцинації, яка може стати реальним захистом від грізного раку шийки матки для жінок. Між іншим, у скандинавських країнах це є загальнодержавними програмами, які обов'язково застосовуються для усього їх жіночого населення. Вони діють іменно на ті. вирусы, которые являются онкогенными, их всего такие высокой степени онкогенности, 16, 18, 31, 33 и 45 тип. Вот они являются онкогенными. То есть не все, если мы выявим какой-то, к примеру, там, 49-й вид вируса папиллома человека, то мы понимаем, что никакого влияния на заболеваемость шейки матки раком шейки матки он не окажет. Только в основном вот эти. И как раз важно понимать и то, что от, вирус, от этой вакцины заразиться нельзя. Это рекомендантная вакцина. Она генетически детерминирована, выделен белок, который не имеет никакого генетического, то есть генетического материала там нет. Еще раз говорю, заразиться от приема и профилактики с помощью вакцины невозможно. Побочные явления они есть, они не выражены. Ну как и от любого препарата может быть это, там, может быть чувство усталости, покраснение вместе инъекции. Как правило, мы занимаемся уже давно этим направлением. К сожалению, должен сказать, что в области занимаются практически только онкологические диспансеры этим направлением. Хочу звернути вашу увагу на те, що для того, щоб зробити щеплення одній людині, необхідно вакциною, орієнтовна вартість якої є 400 гривень. Таких щеплень має бути три. Тобто, за 1200 гривень людина може повністю позбутися ризику захворіти на рак шийки матки. Що ще треба знати про особливості раку шийки матки? Ця хвороба є надзвичайно підступною з наступних причин. Даже при первых стадиях, к сожалению, мы можем наблюдать уже метастазирование, то есть небольшое скопление клеток уже может метастазировать. Поэтому, кстати, это есть не, не, у всяких опухолей, которые должны набрать критическую массу, после которых идет метастазирование. Здесь нет понятия критической массы. Даже есть у нас случаи, когда такие опухоли, как ЦРН-ситу, то есть когда нулевая стадия, и мы говорим, что это ну, на 100% излечивается, то при раке шейки матки это 99,9%. То есть даже CRN-ситу, когда совершение небольшое, там 100-200 клеток, а они уже могут давать метастазы. Вот это проблема рака шейки матки, и к тому же оно трудно диагностируется уже на, фоне, на этапе распространения, потому что когда проходит вагинальный осмотр специальными методами обследования, эта клеточка она может быть одна. Она может быть одна, где-то лежать в каких-то лимфатических узлах, и мы даже ее не найдем никакими методами. И в то же время она может сыграть свою негативную роль через 5-10. У нас был случай, когда женщина обратилась через 25 лет, у нее началось метастазирование радикально пролеченного рака шейки матки. Что собой представляет сама конизация, с помощью которой, как правило, лечится, кроме медикаментозных способов лечения, это уже хирургический метод лечения, с помощью которого лечатся вот эти и фоновые, и предраковые патологии. Это, по сути дела, иссечение шейки матки. Просто у нас во многих лечебных учреждениях эта манипуляция проводится с помощью электрохирургических инструментов. То есть есть какое-то количество, какая-то толще тканей, которая обугливается. Ну, это естественно, это просто ожог, в котором мы не можем изучать клетки. Вот этот аппарат, который есть в онкологическом диспансере, он иссекает эту ткань вот в таком виде или в таком виде, вот это представлено, как нужно иссякать у молодых женщин, это как нужно иссякать у пожилых женщин, то есть немножко есть разница, ну немножко это так, как на картинке, на самом-то деле это и часть специалиста. И вот когда истекается эта ткань, в ней практически нет некроза. То есть мы можем практически все, что удалено, полностью обследовать. Это очень важно для того, чтобы не потерять ту, возможно, единственную клеточку, из которой может начаться этот онкологический процесс. Еще раз скажу, что такой аппаратуры, к большому моему сожалению, немного у нас в области, хотя я особых проблем-то и не вижу, чтобы они были закуплены. По большому счету, достаточно электрохирургической аппаратуры, потому что с помощью, опять же, этого аппарата берется обычная биопсия. Вот кальпоскоп, который мы только что демонстрировали, его задача выявить тот участок, в шейке матки, который особенно уже подвергся каким-то воздействиям. Или это воздействием воспалительным, или это инфекционным, или это воздействием травматичным после там, разрывов, после родов. То есть выявить этот участок, и именно из него, из этого участка, из этого очага взять вот этот анализ, вот эту биопсию. После того, как мы получаем этот анализ... Мы решаем вопрос, нужно ли делать вот такую конизацию, или нужно лечить пациента, или нужно лечить и делать конизацию, или нужно лечить, делать конизацию и опять лечить, или нужно проходить эту э, манипуляцию, а дальше переходить для дальнейшего лечения уже на стационарное, стационарное отделение. Сейчас есть много технологий, которые вот буквально ну, лет пять как вошли в мировую практику такая операция, как трахеолектомия, когда нам у молодых девочек все-таки удается сохранить репродуктивную функцию. Если раньше удалялась вся гинекологическая сфера, то есть и шейка матки, и тело матки, и яичники, то сейчас есть технологии, и они у нас применяются в онкологическом диспансере. Кстати, таких операций в мире сделано не так много. Ну, по нашим данным, где-то приблизительно 150-200 операций сделано в мире. И уже порядка 10 операций мы сделали в онкологическом диспансере такие. То есть иссякается только шейка матки, это уже при раке шейки матки, чтобы мы не путали и предраковую при раке шейки матки, иссякается только шейка матки, вся остальная сфера гинекологическая остается, и девочка может после этого рожать. Я могу сказать одно, что ни одна девочка еще не родила, потому что ну, как бы не было желания у них. Но я думаю, что скоро мы будем иметь и такую информацию, и мы обязательно ее вам представим. Есть еще аппарат криодеструкции, тоже у молодых женщин у молодых девочек, когда нужно не нарушить шейку матки, хотя после лечения сургитроном, после лечения вот этим ультразвуковым скапелем, как мы его называем, абсолютно нет, никаких не возникает рубцов, никаких структур, и шейка матки в родах раскрывается, как будто бы на ней не делали никаких манипуляций. Тем не менее, у нас еще есть ну, такое устаревшее, знаете, желание ничего не иссякать, а вот криодеструктор, он и занимается и с помощью него мы можем заморозить ткани, и вот это это уже некротизированные замороженные ткани, потом отторгаются. Опять же, это делается под контролем цитологического мозга под контролем того, можно ли это делать, потому что не при всех заболеваниях, к примеру, при диспластических заболеваниях третьей степени, когда они уже сродни с раком шейки матки, категорически этого делать нельзя, здесь уже нужно истекать. Это истечение с помощью сургитрона, это лечебное и диагностическое мероприятие одновременно. Его не нужно бояться. Еще раз говорю, даже те, кто собирается рожать, не нужно бояться лечения шейки матки. Сейчас есть те технологии, которые дают полную возможность лечить и предраковую, и фоновую патологию, не для того, таким образом, чтобы не страдала репродуктивная функция. И даже если, не дай бог, на ранних стадиях случилось уже горе, беда, когда выявлен рак шейки матки, есть возможности, есть руки наши, есть способности, мы для этого и работаем, работаем для вас, чтобы сохранить Ніть репродуктивну функцію, якщо це нужно. Здоров'я та безпека речі, що просто не існують окремо. Про це вкотре йшлось на черговій комісії Держгірпромнагляду по Кіровоградській області, в якій прийняв участь і столичний гість заступник голови Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки України Степан Дунас, який перебував з робочим візитом на Кіровоградщині. Як ніколи цього року в нас змінилися пріоритети що ви звернете увагу, зовсім інші підходи в цьому році, зовсім інша доповідь і зовсім інші акценти. Перш за все, ми повинні визнати, що на сьогодні однією з проблем, яка є в нашій діяльниці, це кадрова проблема. Ми дійсно відчуваємо кадровий голод і скажу, що всі ми розуміємо, що інспектор це головна фігура. І якщо ми сьогодні... ми закладемо соответствующие основы, фундамент для подальшого формирования кадровой политики, Значит... Ми не можемо розраховувати на успіх щодо кадрів теруправління Держгірпромнагляду в нашій області. Вони шліфувались тривалі десятиріччя, так само як і профій вищої проби з числа персоналу державного підприємства Кіровоградський експертно-технічний центр при даному теруправлінні, яке очолює досить відома в регіоні людина Сергій Петрович Ткаченко. Перше це виконання постанови кабінету міністрів в частині експертизи, 11.07 в частині експертизи для отримання дозволу підприємствам, саме основне, які повинні дійсно технічна підтримка. І тут я повинен казати, що на, за період першого півріччя звернень правоохоронних органів чи підприємств офіційно і, до речі, більш, скажімо так, конфліктних. На підприємстві і по виконанні експертиз не було. Більш детально перевіряються ті експертні заключення і робиться аналіз в частині того, що на підприємстві дійсно є, яка територія, що на території скурпульозно, записується характеристика експерта на виїзді на місто і потім начальник відділу, в тому числі, я вже в кінці, коли затверджую, перевіряємо. Є в наявності ці колодці, є в наявності його канали і ті об'єкти підвищеної безпеки, навіть які не включені, ті ж відстійники, 11.07 їх нема, але е, звертаємо увагу. І конкретно, якщо і підприємство не дало замовлення, ми пишемо про те, що відсутній дозвіл, про те, що вони є в наявності. Е, крім того, запроваджено в нас... Попередня методична допомога, зрозуміло, безкоштовно, де в кожен відділ заходить представник і даються роз'яснення методичні, даються допомога методична, що же по підприємству, якщо воно виконує які роботи по своїй технології чи по видам робіт, що він повинен, які дозволи мати і які повинен отримати документи. Під час колегії Степан Дунас акцентував думку, що треба провести інвентарізацію саме в частині ризиків і будувати державний нагляд, виходячи з принципу безпеки. І кожне підприємство, кожен інспектор у співпраці з цим підприємством повинні попрацювати і визначити на своїй ділянці певні ризики, які можуть існувати на виробництві. Відповідно до них необхідно розробити план заходів, забезпечити його реалізацію з метою безпосереднього і опосередкованого впливу і з мінімізацією. Впливу негативних і надто безпечних ризиків. Ми маємо прийти до логічного висновку: чим краще працює підприємство, тим менше нещасних випадків, тим менше воно повинно перевірятися. Ми розробляємо нові критерії, які б дозволили стимулювати сумлінних суб'єктів господарювання і приділити увагу окремим виробництвам із підвищеними ризиками. Окрім класичних методів мануальної терапії, боротися з проблемами хребта можна ще й за допомогою нових цікавих методик. Остеопатія це м'яка мануальна терапія. Відповідно, остеопати фахівці, які володіють такими навичками. Цю методику винайшли англійці ще 100 років тому. В її основі м'які нетравматичні маніпуляції руками, які допомагають зняти напруження у тканинах. В процесі роботи йде корекція не лише в опорно-рухомому апараті, а в внутрішніх органах, судинах і в організмі в цілому. Дівчина йде, підворачує ногу, вона потрапляє в травмопункт, їй роблять рентген, і доктор говорить, що у неї розтяження. Дівчинки роблять ограничительну пов'язку або накладають гіпс. И ограничение в движении на 2-3 недели. На 2-3 недели нога выключается из работы. Выключается не только голеностоп, выключается полностью вся нога. Она перестает работать. После этого, после трех недель, человек продолжает хромать, но забывает о боли, боль уходит. Но та дисфункция, то нарушение в теле по-прежнему остается, потому что голова помнит. И в теле буквально происходят вот такие вот вещи. Происходит данный перекос. Здесь идет напряжение, здесь идет напряжение, здесь идет напряжение. Оно доходит сюда и доходит в шею. Что делает остеопатия? Остеопатия смотрит на тело в целом. Мы ищем в теле ту проблему, ту последствие которое произошло после той или иной травмы. Фахівец, реабилитолог Александр Сторожевский практикует остеопатию в Кировограде уже 4 роки и вважає ее эффективную из наступных причин. Есть такое понятие слушание ритма. Есть определенный соматический ритм, ритм движения тела, который указывает на, то на ту или иную дисфункцию в том или ином участке тела. Доктор накладывает руки и слушает тело. коленные суставы, тазобедренные суставы, брюшную полость, грудную клетку, шейный отдел. Мы находим проблему. Прошел год, прошел два, и человек начинает обращаться с болями, с невыясненными болями в пояснице и внизу живота. Почему? Потому что тело после травмы как неправильно застегнутая рубашечка осталась в таком перекошенном положении. Что делает остеопат? Остеопат выравнивает постепенно ткань, уходит зажим, уходит спазм, улучшается обмен веществ. І тіло, естественно, восстановлюють. Отож, показані подібні сеанси при наступних проблемах: травми, в тому числі при пологах у матері або дитини, хвороби опорно рухомого апарату, скаліози, міжхребцева грижа, в тому числі у післяопераційний період. Проти показання: гострі та інфекційні процеси, психічні розлади, загострення запальних процесів внутрішніх органів, тромбози, наявність кардіостимуляторів і онкологія. Силана, розкажіть, пожалуйста, о ваших ощущений. От мені дуже цікаво, Не было ли больно во время всего того, что происходило сейчас? Вот что вы чувствовали? Самое приятное то, что на этих сеансах я не, по, не получаю никаких неприятных ощущений. Ты просто ложишься на этот столик и расслабляешься. Никаких болевых ощущений. Сейчас мы слушаем тазовую диафрагму. Прослушивая тазовую диафрагму, мы определяем, на каком уровне у нас находится дисфункция. прослушивая, і одразу ми можемо производить корекцію, того напряження, того зажиму, який происходит в тому ином участке тіла. Вот такими мягкими коректними і очень легкими движениями. Як за допомогою методів остеопатії здійснюється естетична корекція фігури та обличчя і як таким чином врятуватись від целлюліта, цю розмову ми продовжимо в наступних випусках програми Наше здоров'я. Сподіваюся, сьогодні ви отримали багато цікавої, а головне корисної інформації. Хочу нагадати вам, що ви можете поставити свої запитання, користуючись електронною поштою або надіславши смс на телефон. І не забувайте, здоров'я це найцінніший капітал.